Дома, пожалуйста, поработать над песней «Стук», а именно уделить внимание аккордам вступления. Показываю. До минор, ми бемоль мажор, раз, два, ре, ми бемоль, соль диез мажор, соль минор, раз, два, ми бемоль, ре. То есть в этой песне самое трудное – это вступление. Еще раз показываю. Мы в новой тональности начали учить эту песню. И еще раз показываю. До минор. Раз, два. Мизинчик переставляем. Ми бемоль. Потом ре, ми бемоль. То есть будет быстрая смена аккордов. Ре и ми бемоль. Еще раз. Ре, ми бемоль. После этого соль диез мажор на четвертом ладу. Раз, два, три. Соль минор. Раз, два, ми бемоль, ре. Еще раз показываю. До минор. Бой шестерка у нас. Раз, два, три, четыре, ми бемоль, ре, ми бемоль, соль диез мажор, соль минор. Раз, два, ми бемоль, ре, до минор, ми бемоль, раз, два, ре, ми бемоль, соль диез мажор, соль минор, раз, два, ми бемоль, ре. В медленном темпе. Сколько раз мы играем до минор? Считаем. Раз, два, три, четыре. 4 раза мы сыграли до минор, потом мизинец переставляем, это ми бемоль мажор. Нам нужно сделать 2 удара вниз. Раз, два, и после этого быстрая смена аккордов. Ре, ми бемоль. Еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, ре, ми бемоль. По одному удару. Ре, ми бемоль. После этого соль диез мажор. Раз, два, три, четыре. Соль минор. Раз, два, ми бемоль, ре. Еще раз. До минор. Раз, два, три, четыре, ми бемоль, раз, два, ре, ми бемоль, соль, диез мажор, 3, 4, соль минор, раз, два, ми бемоль, ре, тоже по одному удару, ми бемоль, ре. Вот дома, пожалуйста, над этим поработайте.